благочестива. Уж такой правильной жизни была купчиха, что одно умиление. Вот как в масленицу-то сядет блины есть, и ест, да ест блины. И со сметаной, и с икрой, и с семгой, и с грибочками, и с лучком, и с вареньем, и сахаром, да с разными припеками. Все это с выпивкой, да со вздохами. И так благочестиво ест, что даже страшно. Поест, поест, вздохнет и опять ест. А как пост-то наступил, купчиха постничать стала. Утром-то глаза открыла, что чаю захотелось, а чая-то нельзя, потому как пост. А пост ни ели, ни молочного, ни мясного. А тот, кто строго постился, тот и рыбного не ел. Ой, а купчиха изо всех сил постилась. Она и чая-то не пила, и сахару ни колотого, ни пиленого не ела. А ела сахар особый, постный-постный. Так благочестивая кипяточку с медком выпила чашечек пять, да с постным сахаром пять, да с малиновым соком пять, да с вишневым пять. Да не подумайте, что с настойкой, нет, с соком. И все это заела черными сухариками. Пока кипяточек допила, тут и завтрак подоспел. Съела купчиха капусты соленой тарелочку, редьки тертой тарелочку, грибочков мелких рыжечков тарелочку, огурчиков соленых десяточек. И все это запила квасом белым. А за место чаю стала сбить и пить водочки. Вот. А время-то все идет и идет. Полудни подходит. Обедать пора. Обед-то постный-постный. На первое жилька овсянок с луком, грибовница с крупой, луковая похлебка. На втором грузди жареный брюхва печеная каша с морковью. И три киселя. Три. Кисель квасной, кисель гороховый, кисель малиновый. И все это заело вареной черникой с изюмом. Вот от маковников-то отказалась. Нет. Маковников есть не буду. Хочу, чтобы во весь пост росинки маковой во рту не было. Ух! А после обеда наша постница стала кипяточек пить с клюковкой и яблочной пастилой. А время-то все идет и идет. За послеобеденным кипяточком с клюковкой и пастилой тут и поужина, да? Вздохнул купчиха. Так ничего, что поделаешь, постничать надо. Съела купчиха гороху моченого с хреном, бруснички с толокном, брюкву пареной. И все это заела мочеными яблоками с мелкими грушами в квасу. Да ежели не благочестивому человеку такой пост, так он не выдержит, лопнет. А купчиха, знай себе, до самой ужины кипяточек пьет сухими ягодками, трудится, постничит. А тут ужину подали. Вот все, что за обедом-то не съела, все в ужину доела. Да не утерпела. Рыбки кусочек съела лещика. Лещика фунтов 9. Ложилась купчиха спать. Глянула в угол, а там лещ. Глянула в другой, и там лещ. Глянула в двери, и там лещ. Под кроватью лещи, всюду лещи. Лежат хвостами-то. Помахивают. Тут купчиха-то со страху закричала. Прибежала кухарка. Дала пирога с горохом. Полегчало купчихе. Полегчало купчихе. Доктор пришел. Посмотрел, послушал и говорит: ну, первый раз вижу.
образованный и ничего в благочестивых делах не понимает. Все! Веревочку Франтихе бросил и повез ее мимо города на буксире.
А Франтиха на лице приятность показывает, ручкой помахивает и так громко-громко говорит: «Ненавижу теперь в лодках ездить, как все, и ах, как интересно по воде гулять самоходом на особицу!» Городские франтики с мест повскакивали. Им также захотелось плыть и хорошими словами, и сладким голосом прохожих на берегу дразнить. Франтихи десятками стали прыгать в воду. Народ, который безработный был, много в тот день заработал. Мокрых франтих из воды баграми вытаскивал. Вот смотреть было смешно, как настоящее балаганное представление. Я к апельсиновому дереву подъехала, дерево нагнула, апельсин достала. Дело было к вечеру. Река утишилась, небо в воду смотрится, на себя югуется. И я на них загляделась. Еду, гляжу, а сама опять апельсин чищу. И делаю это так, без торопливости, с раздумчивостью. Оглянулась на себя. В руках-то опять одна корка осталась. Так я в раздумье-то опять в воду апельсин-то бросила. Должно быть, опять впрок положила. Все!
бабушке Волге-реке, как гулял садком молодец, тут 12 лет. Никакой на себе скорби и притки садко не испытывал, а все в добром здравии прибывал. Захотелось садку молодцу погулять в Анове-граде. Хлеба отрезал, солью посыпал, его в Волгу опускал. Ай, спасибо тебе, Волга-матушка! Как гулял я по тебе 12 лет, да в добром здравии от тебя отошел. А хочу я, молодец, в Новгороде погулять, на людей посмотреть, себя показать. Отвечала матка Волга-река: ай же ты, Садко, добрый молодец, как пойдешь ты во свой Новгород, встань под башню проезжую, поклонись от меня славному имени озеру. Поклонился Садко на прощанье Волге-матушке и пошел в Новгород. И вставал он под башню проезжую, бил челом он славному Ильменю озеру. Ай же, славный ты, Ильмень озера, сестра твоя, Волга-матушка, челобитье тебе посылает. Говорил он так, а сам кланялся. У Садка имущества не было, были одни лишь гусельки еровчатые. Честен пир, другой не зовут на почестен пир, и третий день не зовут на почестен пир. Потом Садко соскучился, и пошел он к Ильмень-озеру. И садился на бел горючий камень, и как стал играть в гусельки еровчатые, вода всколыбалася, показалась царица морская, вышла со имени со озера, сама говорит таковы слова: ай же ты, Садко, добрый молодец, не знаю, чем будет тебя пожаловать, за твои утехи, за велики, за игру-то твою нежную, а бесчетной золотой казною, а не то ступай в Новгород и ударь о велик заклад. Спорь, что в Ильмень-озере есть рыба, золотые перья. Как ударишь о велик заклад, ты поди свяжи шелковый невод и приезжай ловить к Ильмень-озеру. Дам тебе 3 рыбины золотые перья, тогда ты, Садко, счастлив будешь. Пошел Садко от Ильмня, от озера. И как приходил он во свой Новгород, позвали Садка на почестен пир. Как Садко стал играть в гусельки еровчатые, как тут Садко стал похвастывать: ай же вы, купцы новгородские, а как знаю я чудо чудесное в Ильмень-озере, а ведь рыба, золотые перья в Ильмень-озере,
купцы-то новгородские говорили таковы слова. А! Не знаешь ты чуда чудесного, быть не может в имени озере рыбы золотые перья. Ай же вы, купцы, новгородские! О чем бьетесь со мной, Эдрик Заклад? Ударим, Эдрик Заклад! Я заложу свою буйную на голову, а вы залагайте лавки товара красного. Три купца выгнались, заложили по три лавки товара красного. И как связали шелковый невод, и поехали к Эльмень-озеру. Ну! Давал золотой казны и распускал их по улицам торговым, а сам
вошел в гостиный ряд и выкупал товары новгородские на свою бесчетную золотую казну. Выкупил, а на другой день вставал с откурана ранешенка. А тут подоспели товары московские на ту великую славу-то новгородскую. Да, раздумался тут Садко, не выкупить мне товаров-то со всего света. Ну, выкуплю я еще товар московский. Так подоспеют товары заморские. Эх, не я, видно, купец богат новгородский. Побогаче меня, славный Новгород. Как тут настоятелем-то новгородским? Отдавал он денежек по 30 тысячи. Морской дани не плачивали. Видно, царица морская требует. Требует дани в осеннем море. Взимайте бочки сороковки чистой серебра до красного золота. Бросайте их в море. Взимали бочки, бросали в море. Ломают кораблики червленые. Видно, царица-то морская требует живой головы в осеннем море. Ай же, братцы, дружина хоробрая, делайте, братцы, жеребья вальжаны, а сам я сделаю на красном, на золоте. Всяк свои имена подписывайте и бросайте жеребья в осеннем море. Чей жеребий ко дну пойдет, таковому идти в осеннем море. Делали жеребья, бросали в море. Как у всей дружины-то хоробрый, жеребья по воде гоголем плывут, а у Садка купца ключом на дно. Видно, царица морская требует самого Садка богатого в осеннем море. Давайте мне, братцы, бусельки еровчатые, поиграть-то мне в остальные, больше мне в бусельки не игрывайте.
Русельки с собою в осеннем море. Взимал он гусельки, сам говорил таковы слова: «Бросьте мне дощечку дубовую на воду, хоть и свалюсь я на доску дубовую, не столь страшно мне смерть принять в осеннем море». Бросали ему дощечку дубовую на воду. Потом, как поехали корабли по синему морю, понеслись, как черные вороны. Остался Садко один в осеннем море. Сатой со страсти совеликой заснул он на дощечке дубовой. Лихо, мое лихонько, ты погодь, малинка, дай маленечко дохнуть. Недалече держим путь. По морюшку, по синему, по волне, по крутенькой, на досочке гниленькой, погоняя прутиком. Старик, а ты струночки повыдергай,
шпинечки повыломал. Скажи, а у меня струночек не случилось, а у меня шпинечков не приключилось. Не во что больше играть, преломились гусельки еровчатые. Скажет тебе царица морская, не хочешь ли жениться на мне, Садко? Говори ей таковы слова, а у меня воля не своя в осеннем море. Бери за себя царицу морскую, но как ляжешь спать во первую ночь, не твори блуда с царицей морской в осеннем море, останешься навек в осеннем море, а коль не сотворишь блуда в осеннем море, будешь, Садко, в Анове граде. На свою оставшуюся золотую казну построишь, Садко, церковь Миголе Можайскому. Садко струночки повытернул, шпинечки повыломал. Говорит царица ему: «О, Садко, а что ж ты не играешь в гусельки еровчатые? А у меня струночки повыдернулись, а у меня шпинечки повыломались. Запасных струночек не случилось, запасных шпинечков не приключилось». Говорит ему тогда царица морская: «А не хочешь ли, Садко, жениться на мне, а?» «Так ведь у меня воля-то не своя в осеннем море». На другой день вставал Садко рано-ранешенько и брал за себя царицу морскую. Синее море, а стал проживать золотую
казну. С тех пор все про Садка вспоминают, и кубки с вином за него поднимают. Спасибо.